что же делать? Китайский Дед Мороз про меня забыл. Я никто не любит. О, листок бумаги. Напишу русскому Деду Морозу письмо, чтобы он к нам приехал в Китай. Я так по нему скучаю. Дорогой Дед Мороз, приезжай в Китай, я очень тебя люблю. Отправлю это письмо Русскому Деду Морозу. О, о, -хо о, -хо. о, холодно что-то. Дай-ка я посмотрю письма. О, письмо из Китая, дорогой Дед Мороз, приезжай к нам. Как же я приеду-то в Китай? На чем я поеду? На санях что ли? Наверное, надо идти на поезд. Иди на станцию. Сесть на поезд. Откуда он пойдет? Слева или справа? А вот, кажется, и поезд идет. А этот поезд едет до Китая. Да, да, конечно, садитесь. Когда же придет русский Дед Мороз? Ну вот и я приехал. Здравствуй, малыш. Я привез тебе маленький подарок. Это все мне? Да, конечно тебе. Помни, что я всегда люблю тебя. С Новым годом!